Шумел ямчик. Где-то перепорхнул. Вот там вот. Попробуем сейчас так обойти. О, как долго я тебя ждал. Вот такого красавца удалось добыть, парни. Вот такой петушок, весь сырой, ноги сырые, дочь. 10 километров прошел, 10-200, сейчас только что смотрел. И вот спугнул, я тут свистел, бесполезно. Стал подходить, вот он 3 раза перелетел. Вот сел на сучок, где-то еще один свистит. Попробуем, может быть, еще. Дома это у нее сидишь. Так что нормально. Пусть и ноги наломаешь, но дома это у нее сидишь, это точно. Нет, у меня собака-то. Вот ты, Мак. Пришла. А, сейчас. Ишь ты, блин. Хитрюга. Давай ищи сама. Сварим супчик. Друзья, всем привет! С вами канал Охота и Рыбалка по душе. Сегодня дождь, пасмурно. Мы на охоте с собачкой. Чехол минутка. Так что если где-то, мало ли, увидите девушку в одной штанине, не смейтесь, это моя жена ходит. Такую погоду рябчик обычно перелетает и сразу садится. Не любят они мокнуть. Да никто не любит. Никто не любит мокнуть. Поэтому, если где-то вы подняли рябчика, старайтесь смотреть на то место, откуда он взлетел. Как правило, если следить за его полетом, то можно увидеть, куда он перелетает. Все. Мы на месте. Сейчас быстренько заряжаемся. Девятка. Спортинг. В нижний. Так, где-то мне тесть давал. Пятерку. Нет. Так. Сейчас. И пятерочку тесть дал в контейнере. Верхний. Все, погнали. Вот это выстрел! Я кафа!
Когда... Ну-ка, ядро, верь. Молодец. Ну все, нельзя. Че, заслужила кусок? Не трогай, не трогай, все, не трогай. Хватит, пошли. Молодец. Я ее честно вытоптал. Стрелять надо было без вариантов, потому что иначе она просто больше не будет лаять их, чтобы пробудить неинтерес, скажем так. Ну и в конце концов не запрещено правилами. Пятерочка молодая, супец будет вкусный. Очень сыро, очень мокро. Обычно у нее короткий поиск, потому что места для нее незнакомые, она боится просто потеряться и далеко не уходит. Если бы она здесь жила постоянно, конечно, она бы ходила дальше. Но вот из-за того, что боится потеряться. Сейчас подождем ее. Пойдем дальше. Где-то собачка залаяла. Фу, блин, белка. Белка вон вскочил. Ого! Один раз под нее здесь стрельнул. Белку, и все, она с тех пор где видит, там ловят. Бывает, конечно, куницу, но белку никогда не пропустит. Эй, пошли давай домой. Пошли домой.
Ищи. Ищи давай, мака. Поднимайте деревок, давай. Здесь они, здесь. Чуют они дождь-то. Все под деревья залазят. Давай, давай, ищи. Ищи. Дождь. Все, мужики, охота моя закончилась. Пошел домой. Здесь Серёханик. Дальше вообще не прекращается. Камера вообще вся сырая. Так что давайте. Охота у нас была. Охота состоялась. Нагулялись, шатались. Так что все, всем пока. Ну а мне самое время вернуться домой.